Отлично. Отлично. Красиво, с деревом положено. Отлично. Стоп, стоп, назад ни в коем случае. Руль проверь.
назад, выворачивай руль. Назад, назад, еще. Подальше. Вот. Хорош, зарывайся. Еще чуть назад. Во, хороший разбор. Я машину отгоню. Иди. Кто не успел, туда поставил. А вот так без блоков ездят. Здорово. Попробуй вот. Давай, немножко, что ты? А ты куда хотел выехать? А. Перецепляй, перецепляй. Отлично. Что-то мне так. Давай, потихонечку. Хорош, газу.
Не надо газу. А тихонечко, никуда не спеши. Давай, поехал, поехал. Газку, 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 газку. О, чтобы она поднималась, а то она уперлась. Отлично, отлично. Прямо руль, прямо. Не перегазовывай. Все, так и идем. Хорош. Отлично, пускай так и будет. На бугорок.